Лишь бы не пив завод, на все остальное насрать. <Связать> Вон там шурум-бурум было. Где-то вот тут шурум-бурум было. <Связать> Работала ПВО над Чебоксарами. До 10 взрывов слышали жители этой ночи. <Связать> Вон они, 3, ПВО. Мне аж эмоции переполняют. Друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд антипропаганди. І ці дні, звісно, очікувано багато чого присвячено мирним перемовинам і тим дивним планам, які писалися в Москві, потім передавалися в Вашингтон, потім передавалися у Київ. Але в Києві вони не сподобались. Тож, власне, як на все це дивляться і запаребріка, я вам розкажу буквально за мить. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком? Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Кубан Валай. Коментуйте, почути і побачене. І найголовніше не забувайте донатитись підтримку Збройних сил України. Нам лишилось до закриття нашого збору трошки більше аніж 40 тисяч гривень. Військові з 37-ї бригади морської піхоти чекайте нашу з вами допомогу, тому що закривати осінньо зимні потреби треба вже просто зараз. Тож, друзі, кожен ваш донат, кожен ваш переказ, він украй важливий. Давайте нагайте час, давайте насолоджуватися цим випуском і обов'язково допомагати нашим військовим. Где? Не, звук що був. Тіхо до сих пор. Слышишь? Да. Звук. Тихо, еще будет. Ближе, ближе. Все прилетит. Я не вижу его. Точно не вижу. А вон летит. Видишь? Нет. Падает, падает. Да, я сука, в общагу влетел, в общагу. Она еще горит. В общагу, сука. Сейчас, короче, жду, засекаю. И шлей должен был пролетать. Ну, мне насрать, я, короче, хату подготовил полностью. Дверь подъезда открыта, все окна занавешены и открыты, чтобы давлением не шарахнуло. Осколков, по идее, не будет. Ну, сюда не должны долететь, по логике вещей. Короче, вон там что-то шурум-бурум было. Вон там шурум-бурум было. Где-то вот тут шурум-бурум было. Что-то жесткая движуха. Ну, в общем, сидим, ждем. Я высчитал примерно, он шумерли 5 минут назад был. Две минуты назад был в Ишлеях. И вот с минуты на минуту он должен сейчас прилететь сюда куда-то, в Чебоксары. Я не знаю, мы увидим это с вами зрелище или нет. Но думаю, думаю, что я думаю, блин. Думаю, что лишь бы не пив завод, на все остальное насрать. Сидим, ждем, минута прошла. Думаю, еще минутка плюс-минус и должно что-то с шарамбаром сделать. А тут пес гуляет. На панике тоже убежал, видать, завода местный житель. это заснял. Е... Собака бежит. Короче, вот это тебе. Меня аж эмоции переполняют. Сигналки. Все, спряталась быстро. Ты куда вылезла? Во-во, летит где-то. Во-во, сука. Opa. Opa. матом ругаюсь в это время? Не знаю. Бей, Борис, бей. Не добил. Два, три, четыре. Не, не видно. Пять. Это патроны летят или пули или или кто? Не понимаю. Или затрону столько залетело? Вон с той стороны, стой.

сегодня ночью атаковал беспилотниками столицу Чувашской республики, город Чебоксары. Вот что пишет глава э, региона Олег Николаев. Ранним утром была совершена атака украинскими беспилотными летательными аппаратами. Благодаря оперативным профессиональным данным экстренных служб жертв нету. В настоящее время работают все необходимые силы. В целях обеспечения безопасности граждан проводится эвакуация населения. Там действительно в многоэтажку еще прилетел беспилотник на уровне 10-12 этажа люди эвакуированы, э, стекла практически во всем доме э, побиты и, соответственно, повредили еще стоящие э, во дворе машины. Ну и э, целью был местный э, научно-исследовательский институт. Э, работало ПВО над Чебоксарами. До 10 взрывов слышали жители этой ночи. Но самое главное, что жертв нет. Что касается нашей работы, да, надо добавить, что еще аэропорт закрывался, но Сейчас уже как сообщает Росавиация, уже открыли, да снято ограничение, ограничення вот, втровно 6 утра вместе с Чебоксарами. снято ограничение на выпуск и прийом самолітов в Тамбове и Калуге. Але ви ж розумієте, що і за паребріка будуть безкінечно всіх усьому звинувачувати війну розвізала Україна, відбурювачі війни, європейці. А що Росія? А Росія вічна жертва Росія, виявляється, не пішла. В розрізі головних тенденцій європейського чи західного світу, ну там де вони забирають всі чужі ресурси і живляться ними. А чверто нагадати, що просто зараз Китай вже четвертий рік поспіль живить Російською Федерацією майже безкоштовно, забираючи все найцінніше. варто нагадувати про те, що Росія на окупованих територіях єдине, що робить із українцями і українським. Заживите нашими ресурсами. А так тут известно, конечно, капиталистический ужасный Запад, где вы все оставили свои деньги и многомиллиардные сбережения, которые сейчас заморожены, то в Европе идти. Давайте, Давай. знаете, как, немножко приподнимем камеру повыше и посмотрим в рамках геополитического противостояния, потому Давайте что так. на эту ситуацию нужно посмотреть в рамках э, достаточно сильной агрессивной позиции Запада по защите себя, от нового миропорядка, который формируется ШОС, БРИКС. И вот сегодня даже у нас в Москве идет э, встреча глав правительств стран Шанхайской организации сотрудничества. Ведь это создающиеся на совершенно новых принципах равноправия, альтернативная система, финансовая и так далее. Их это не устраивает, они привыкли жить, забирая ресурсы, там, грабя и все остальное. И Россия в этом отношении одна из самых, ну, в том числе, динамично развивающихся экономик, которых не устраивает. И в отличие от Азии, Россия имеет решимость на применение военной силы. Китай мощная армия, да. Но uh -huh. пока они никак не могут свою решимость проявить. И не факт, что ее вообще когда-либо проявят. Русские могут это сделать, и они это прекрасно понимают. Поэтому на санкции нас будут давить все время. Потому что санкции не убивают экономику, они останавливают ее развитие, динамику. We, uh -huh. Да, uh -huh. мы могли бы, uh -huh. да, вернее, при мы могли бы там более быстрыми темпами развиваться, но ну, снижают uh -huh. в какой-то части вынужденные... Доволен главный успех. А вот тут да. не а а а вот а менять конструкцию, но сейчас то, что происходит, мы все потоки сдвигаем на юг. Мы... Честно кажучи, я не совсем разумею, навіщо что россияне вытрачают свой час на такие безглуздие балачки. В экономике России величественная проблема. З ВПК є проблема із армією, з СВОшниками виникають труднощі. Російська Федерація не те, що безкінечно не може воювати. Зрештою, неясно, як вони переживуть 26-й рік, бо саме розвід спільнота на наступний рік робить ставку, що він може стати останнім чи передостаннім для російської економіки. Але при тому росіяни воліють обговорювати що завгодно Україну, європейців, американців, тільки, звісно, не власні проблеми. Понятно. Почему двадцать восьмой год? Ответ. Пятилетка на подготовку сухопутной войны с Россией была принята летом 23-го года на саммите НАТО в Вильнюсе. Тогда Но, они, что, они приняли там решение... мыслят, что ли? Да, они тогда это сказали, это как как-то на... Ну, у них за год армии не подготовлена, пока не Тогда они приняли региональные программы развития. И мы иногда видим какие-то элементы. Тогда было принято решение о военном они... шенгене и так почему далее. Почему они сейчас тогда стали? Почему 26-й 26 год? Потому что нужно действительно ускорять процессы, запугивать новых потенциальных спонсоров на получение чем? денег не на 20 Запугивать чем? Падением, что? падением э, армии Зеленского, выхода русской армии условно на рубеж Днепра. Или нападению на Европу, соответственно. Да. Можно я вас прерву? Они реально этого боятся. Uh... А, вот я люблю. Знаете, когда в какие-то новости, межгалактические, врывается обычное и та... Буденне, коли росіяни розповідають про те, що здається до Ламанчу, вони не йдуть брати сусідні держави, вони не збираються, та й просто на території Російської Федерації їм дуже і дуже неспокійно. Ось російський військовий ну той, що СВОшник, і герой Росії, вот і от вот все, яке живе видно злочинить Путін радить своїм. Ну, Побратимам, ні, де там в них ясно, явно що якось інакше це має бути таким, як він, він радить знімати камуфляж у відпустці або закликає в принципі його не носити після поранення серед цивільних, бо каже, люди втомились. Ну якщо, от, якщо хто хто, а росіяни так втомились від цієї війни, ж я навіть не знаю. Бідний може повиписувати якісь санітарні канікули, ну щоб вони якось прийшли до тями. Каже, що накипіло всередині, приїхав додому в Якуцію. Бачите, багато ходять в камуфляжі. Знімайте себе цей одяг, сховайте. Каже, що купи цивільних цивільного нормального одягу. Зачекайте, подождіть, а хіба ви не для цього воювали? Не для того, щоби. Вирізнятися з поміж натовпу сірої маси, яка не пішла захищати вашу батьківщину. Хіба не заради цього все це було? Бо якось дивно, якщо в Російській Федерації тобі соромно і страшно бути своошником? Барорґерде, -бар -бар всім привіт. Хотел бы немножко сделать такой маленький крик души. Просто накипело, да, в натуре. Речь пойдет о ветеранах боевых действий, о участниках специальной военной операции. Сам приехал домой в Якутию к себе. Участились такие случаи, что я очень часто начал наблюдать людей, которые ходят в военной, в военной форме, да, тематической, в камуфляжке, да. Я вот хочу сказать этим людям, вот лично, да, как-то донести... Когда ты приезжаешь домой в отпуск или же по ранению, неважно. Первым делом, пожалуйста, сними да, с себя эту одежду. Уложи ее, спрячь куда-нибудь, я не знаю. Возьми на рынок, сходи, купи нормальной одежды, да. Гражданская, не делай так. Сейчас объясню, почему не надо так делать. Есть очень много разных факторов, но я скажу основные, да. Есть бабушки, дедушки, папы, мамы, у которых сыновья, внуки не вернулись оттуда, откуда ты вернулся. И ты даешь этим самым своим вот этим вот одеждой, да, своей камуфляжной одеждой, ходя там по торговым центрам, по кинотеатрам, по не знаю, где угодно. Ты этим самым даешь им вспомнить о всей жопе, которая происходит сейчас у нас в России, понял? Просто нужно иметь понимание, то, что все люди уже устали. Это идет третий, четвертый год, извиняюсь за мат. Да, я сам как бы являюсь ветераном боевых действий, даже когда-то был командиром штурмового отделения, но это не суть. Что я хочу донести этим людям? Не делайте так, не одевайте вот эту вот камуфляжку у себя дома. Зачем? Вы просто берете и пугаете детей, пугаете обычных гражданских, понял, которые живут своей жизнью. И на этом, друзья, у все. А я традиционно закликаю вас под завершение этого выпуска, Лишите нам свой лайк. Таким чином ви допоможете нам розповсюдити цю зібрану інформацію. Підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф, Коментуйте, почути і побачити, будьте активними під час нашої трансляції, нашої програми. І обов'язково задонайте в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. От стільки нам лишається, щоб закрити цей збір. Ну і без вас це уявити буде неможливо. Донайте заради нашої спільної перемоги, посилюючи українську армію. І бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.